По коммунальным платежам. Ну, поскольку предприятия наши, да, поэтому платить стоит. Значит, ну, здесь мы с Аркадием Николаевичем э, по газу. Мы их не знаю, допустим, э, поскольку так или иначе большую часть денег, я его как руководителя понимаю, большую часть денег он, конечно, отправит в Киев. А мы сегодня, учитывая, что нас сегодня обложили э, по пенсиям, то мы, соответственно, я бы рекомендовал платить по старым ценам, а уже там как сложится. Да, все, я знаю, что есть Устная пока договоренность, потому что еще договора между Новороссией, новым образованием Донецкой и Луганской областей пока у нас еще не существует с Российской Федерацией. Но устная договоренность есть, что газ нам будет отпускаться не по той цене, как отпускается, допустим, для Украины, а значительно дешевле. Ну, наверняка и стоимость электроэнергии в связи с этим тоже у нас будет, наверное, ниже. Поэтому вот электроэнергия и газ есть предложение пока платить вот за апрель и май по старым ценам. Но все остальное, оно же находится у нас на территории, поэтому следует платить, потому что наши предприятия работали, люди получали зарплату, платили налоги и опять же поступление в пенсионный фонд, бюджет и так далее.